В отеле «Уна» вас ждет уют, современная чистота и отличное расположение. Номера со двуспальной кроватью, Wi-Fi, кондиционер и теплый пол создают ощущение домашнего комфорта. Рядом – парки, кафе и достопримечательность. А внутри уютная веранда и ресторан. В пару минут на машине – Чегемские водопады и голубые озера Церек-Кёль. Персонал доброжелательный и всегда готов помочь. Это место идеально для отдыха или деловой поездки. Тихо, безопасно и приятно. Подробнее по ссылке в описании.